Привет. Мы идем на остров счастья. Сформулируй, пожалуйста, свою версию. Моя версия такая. Я думаю, что счастье – это умение радоваться любым мелочам, которые происходят в жизни, и замечать какие-то чудесные вещи, которые тебя окружают. Здорово. Все. А на том острове, куда мы идем, со временем будут дети. Так. Вот. И все то же самое. Я думаю, что И ты будешь не одна. в некотором смысле у каждого свое счастье. И, возможно, человек, у которого есть ребенок, и у которого нет ребенка, возможно, у них отличаются понятия счастья, хотя, по большому счету, мне кажется, что вот именно моя формулировка, она всех касается. То есть даже, если у тебя есть ребенок, если ты не умеешь радоваться мелочам, которые происходят у тебя в жизни, ты не будешь полноценно счастливым, мне кажется. То есть, как-то так. Спасибо. Но, естественно, ребенок — это какое-то дополнительное счастье в жизни, это понятно, но умение радоваться мелочам — это то, что позволяет присутствовать себе в моменте и в моменте чувствовать себя счастливым. Каждый день ты имеешь такую возможность, если умеешь. А мужчина твой, он тебя радует по мелочам и по крупному? Да. Это счастье? А? Это счастье? Конечно. Конечно. Можно же как судить? Можно судить так, что счастье — это когда, грубо, твой мужчина свозил тебя в путешествие. А можно считать, что счастье — это когда твой мужчина помыл за собой кружки. И если принимать за счастье второе, отталкиваться от минимума, то больше вероятности жизни, что ты будешь счастливым человеком. Ой, какая классная формулировка. Отлично. Именно это я имела в виду, когда говорила радоваться мелочам. Спасибо. Как тебя зовут? Рита. Как? Рита. Рита. Маргарита. Очень приятно. У нас есть мастер, а вот ты у нас Маргарита. Да. Удачи тебе, Спасибо. счастья тебе. Спасибо. Старый год, провожаем Старый год, встречаем Старый год, Новый год. Такая душевная у нас тут компания, атмосфера. Вась, привет. Вы присутствуете в данный момент в неком событии. Собрались друзья в одном формате. Формат – это формат нашего, что ли, мышления. То есть мне нравится, например, вот этот фильм, мне нравится вот эта картина, мне нравится вот эта книга, которую я в данный момент прочитал. Я могу поделиться в своем формате. Один скажет: нет, это значит, наш товарищ. Вот. Что, на счастье, да? Короче, переходит к полосатому. Такое вот интересное пространство в центре Москвы.
Ребят, привет, счастливый индеец Джо. Мы идем на остров счастья. Тебе с нами? Да, Что это? Куда мы идем? мы идем на остров счастья. Что есть счастье, вы хотели спросить? Да, Счастье формулируй. это я. Хорошо, что вам со мной по пути. Счастье это я. Я, счастье. Счастье в моем сердце. Вот здесь, в моем сердце счастье. Оно бьется как мандарин. Счастье это я. Все, спасибо. Счастливый индеец Джо. Какая красивая Москва. Ночью. Старый Новый год. Заснеженная. That when you look at me, there's so much that you just don't see.